преображения. Жить бездумно и торопливо, ведь эти минуты наполнены до краев неповторим. Не думать целыми днями, что думают о тебе другие, быть включенным, чутким, и тени проходить мимо. Устал быть вечно обманутым, взять и всерьез поверить, обходить тупики и везде искать двери, не кидать камни проклятий врагам во след, а попытаться, просто попытаться увидеть в каждом его свет. Тот момент, когда рок от ума затих, сказать хватит зависти и порадоваться победам других. После долгой ссоры первым прошептать прости и просто расплакаться от переполняющей тебя радости. Забыть плохое, что сделали мне другие, простить их. Забыть хорошее, что я сделал для других. Помнить, что каждый прохожий в груди вечность несет, и никогда не забывать о том, ради чего это все. Значит, признаться в своей незначительности. Я не ищу в этом мире вещей, и нет во мне истинной искренности. Не терпеть заблуждений, но быть терпимым и заблудшим, и раздувать других, как искорку, их самые лучшие. Учиться слышать, а не просто рассеянно слушать, на крыльях молитв рвануть из плена привычек наружу. Каждый живая книга, и каждый как воздух нужен. Не душить за ошибки, а пытливо смотреть в самую душу. Не красота решает, кого мы любим и с кем учтивы. Любовь решает, кого мы считаем красивым. Быть здесь и сейчас, но помнить, что ты не здешний. Не думать о себе хуже, а думать о себе меньше. Посреди внешней суеты видеть глубинную суть и всегда выбирать самый трудный, опасный путь. Не требовать любви к себе, самому бескорыстно любить. За блеском жемчужин заметить связующих тайную нить.